Погнали, пацаны! Ворочек, спасай! Умница! Умница! Блять, не заснял, сука. Сука, хуёвая Спилберг, пиздец. Плохо мы играли, значит, комбинация вообще Мы не пасовались. Мы не пасовались назад, что удивительно больше всего было. Ну да, до начала. Руслан Начало плыл. Когда ты начинаешь напоминать, что, ребят, давай через зад играем, люди вспоминают, начинают давать. А так, чтобы, блядь, да никто об этом не говорит, блядь, сцена вперед играет. Сцена вперед, без мяча почти не двигались. Лупи! Блин, опять забыл снимать. Кричал, кричу и не снимаю. Сука, да что ж такое? Выключи нахуй. Поверни на нас камеру. Комментировать будет, снимать. Давайте, пацаны родненькие, блять. Убери, если надо, Серег. И попасуйте спокойненько. Никуда не спешите. Блять, пиздец. Тоже, блядь, с детства играет за орбиту, да? Да, он за орбиту играл. Я помню, он пришел в школу к нам. Точно играл. Я там, блядь. Штык. Мелкие были, я за КХР играл. В Соломяй турнир был. Мамки кап? Да, блядь, 1-0 орбита старше была. Там всякие там, ежики играли, всякие. За 86-й год. Да. И, бля, выиграли 1-0, я забил банку, бля, просто на всю жизнь запомнил. Так-то мы въебывали обычно. Не, я помню, с 87-й всегда будем дальше, потому что нам за 88-й нельзя было играть. А за 86-й, блядь, этот год казался, блядь, просто 10 лет разницы. Во вторую приехали, блядь. Эти большие были, кстати, с нами. Да, тоже Ёша там был, блядь. Помнишь, Ракель, Саня, там вот она. Помню, ежик, блядь, у него было, блядь. Ешин. Он всегда с центра бил сразу, когда разводили, он всегда бил с центра. Так опасно, блядь. Ой! Нормально, нормально. Ой, здорово! Спилберг доволен, поехали! Аккуратно, блядь. К нему надо сразу же, блядь, а не такую зону. Сзади! Привет, Рональдинho. Привет.
Его не пустили в высшую лигу. Говорю, тебя не пустили в высшую лигу. Кого ты снимаешь? А? Себя не заметил, что ли? Комментирую, снимаю. С кого играешь? А? С кого играешь? За локал. А, все, следующая игра уже, что ли? Да, Гранд-лига следующая, наверное, да? А, не, еще одна будет. Не-не-не. Вообще сегодня пол-восьмого, А, что видишь? такое кубок, да. Ты такой, ну, типа, заранее размялся пришел? Нет, я же в большом футболе, вон, за рукопашную играю. Э. Они следующую играют. Поржать Блядь, Ил, аккуратней. Пацаны, чуть-чуть сыграйте сзади больше. Кого-то просматриваешь или что? Да, я ж только прилетел с Мадрида. Модератором просто. Реал Мадрид я смотрю, народ. Вся камера не работает. Блядь, точно. Там хватает клоунов. Слетал, я посмотрел твоих клоунов С кем? с ПСЖ. ПСЖ был на Сантьяго? Нифига себе. Да. Клоуны порвали, да, в порядке? Да пиздец. Я там так за ПСЖ болел. Да? На меня все смотрели, я один орал за ПСЖ, у одного был шар ПСЖ, все вокруг за Реал Мадрид. На меня все бабки смотрели, пиздец. Шарфом ПСЖ был? Ну, я ПСЖ Реал Мадрид, но Мадрид спрятан, а ПСЖ торчал, как бы. Такой ты вообще, блядь, не друг мне. Вот они бешеные. Бойцы, блядь. Здорово. Да, блядь, там нахуй. Здесь интернет пропал. Здесь 1-1. Блядь. Третья банка Марсел, это просто пиздец. Там, блядь, там бабушки в экстазе тряслись на стадионе, я тебе думаю, говорю. это со стадиона было очень классно выглядит. Это просто В повторах невероятно. уже смотришь там, да, там, ударил высоко, рикошет, там. Геометрия невероятная была, действительно, там просто. Я думаю, вживую было охуенно. Там вот так... Как обычно, пиздец. Асенсио красавчик, конечно. Да. Просто вообще, блядь, Сколько билетов, да? А? Сколько билетов стоит? Слушай, не, я бы ну, за свои деньги хотел. Я второй раз летаю, в смысле, это, а на входе мы продали, у нас просто один был, Так. за 300 сразу просто забрали. Это с утра, до матча. А предлагали косарь за 2 билета сразу же. А так вообще интересно. Купить? Да, не. Ни одного свободного места было, весь солдат заранее был. Ни одного Солдат, свободного. ну, а билеты как-то распределяются. Да, дается ПСЖ болельщикам, плюс это, ну, Да, фан, свободно. и остальное свободно, да. Ну, это нереально купить. Ну, почти нереально, все распродано, то есть все по абонементу почти. Ой, хорош, Серег, нормально, нормально, нормально. Здорово. Блядь, Тим травмировался, пиздец, все. Ой, умница! Блядь, я пропустил, опять не заснял, пиздец. Это, блядь.
Нормально, нормально, пацаны. Да нихуя себе. Руки! Руки! Ну, конечно, руки, блядь, сразу свести. До конца играйте. Потом спорить. В прошлом по 2 фола, в этом по 1 по 3. Блять, у нас 5 фолов было, блядь, пиздец, надо было чуть больше, блядь, корпус ставить. Виталий здесь хорошо подставил. Да, да. Стопудово фол был вообще. Тох, на линию поставь мяч-то, блядь. Мне очень просто казалось. Смотри, как манул. Да что ж, не надо. Не надо. Здорово. С кем вы играете? Рома Витальевич. А первый сыграли как? 2-2. А, да, блядь, все в 2-2. Все 2-2 сыграли, не как прикол. Вы что, вы проиграли, да? Начали хуёво, 3-0 проигрывали, блядь. 3-4 сыграли. Да, Миша сказал. Ну ничего. Да, плохо, конечно. Не в этом смысл жизни. И вену такой перерезал себе. В этом никакого смысла жизни нету. Если на всю жизнь стресс, блядь. Отличная депрессия. Будешь за нас палить? Не, и так уже целую сидел. Пойдем на Масленицу. А, Это тоже правильно. дело, тоже дело. Так что подсоединяйтесь. Не, но кто он будет мало. жрать блин и думать.